Свадьба должна была стать идеальным днем в жизни Эмили. Все было подготовлено до мелочей. Роскошное поместье, цветочные арки, золотые приборы на столах, живая музыка и множество гостей. Она долго мечтала об этом дне, о белом платье, о взглядах, полных восхищения, о чувствах, скрепленных перед всеми. Джейк, ее жених, выглядел уверенно, как и всегда. Его слегка самодовольная улыбка не покидала лица, а в походке чувствовалась привычная бравада. В какой-то момент, когда атмосфера достигла пика торжественности, он встал, чтобы произнести тост. Гости повернулись к нему с вниманием, ожидая добрых слов. Но вместо этого они услышали нечто иное. Его речь, полная едких намеков, звучала как спектакль, в котором Эмили играла роль наивной героини. Он говорил о деньгах, потраченных на свадьбу, о своем терпении, о том, как ей повезло. Все это подано с ухмылкой, с оттенком превосходства. Тишина, последовавшая за его словами, была оглушающей. Некоторые гости переглянулись, кто-то неловко опустил глаза. Эмили сидела неподвижно, словно превратилась в мраморную статую. Щеки ее вспыхнули, но она держалась. Позади Джейка встал мужчина. Его не было слышно до этого момента, но теперь он притягивал к себе каждый взгляд. Высокий, с прямой спиной, холодным взглядом и силой, не нуждающийся в демонстрации. Это был отец Эмили Ричард, бывший генерал полиции. Его знали немногие лично, но имя его было знакомо даже тем, кто живет по ту сторону закона. Он подошел неспешно, но его шаги звучали громче любого слова. Несколько человек отступили, инстинктивно освобождая ему путь. И хотя он не произнес ни фразы, его взгляд говорил больше, чем могла бы сказать целая речь. Свадьба была прервана. Джейка вывели спокойно, без скандала, но с окончательностью, от которой не отмыться. Он понял, что перешел черту. Не перед Эмили. Перед человеком, который никогда не оставляет обиду без ответа. Эмили стояла одна среди цветов и мерцающих огней. Но теперь в ее глазах была не растерянность, а решимость. Она потеряла жениха, но вернула себя. Праздник закончился, но началась новая глава. Без фальши, без унижений и с тем уважением, которого она всегда заслуживала.